Cutuja! Времена у нас, ох, любопытные, примитивные, первобытные, да и все у нас первобытные, неуклюжие, невоспитанные, невоспитанные, то есть грубые, толстокожие, неполнозубые, мозыногие, парнокопытные, эх, примитивные, ох, первобытные, ну, очень вкусные и аппетитные. Муж у нас появился новенький. Пахнет приятно. Интересно, какой он на вкус. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду его искать. Холодно, холодно, холодно. Теплее, теплее, теплее. У нас тут строго. Закон джунглей. Только дай это мое. Это мое. Ты зачем берешь? Отдай. Куда ты? Это мое. Отдай. Ты чего лезешь-то? Я не лезу. На. Возьми. Ой, Колин какой смешной. Ты кто? Фантик. Фантик. Фантик, Фантик, завяжи из носа бантик. Ой, я говорю, ты кто? Слон, кажется. Ой, я еще точно не знаю. Я ведь самый первый наш. Самый первый, самый первый. Ишь ты, хвостун какой. Слоны такие маленькие не бывают. А какие они бывают? Ну, какие, ну, никакие, и все. Ха, да ты новенький. А уши-то, а? Уши-то какие? Вы хотели сказать уши? Да, я говорю, уши. Ой, Фантику-Хантик, Фантику-Хантик. Ой, смотри, смотри, на уши-то не наступи. Ух ты, уханчик. Я слышу, кто-то тихо плачет. Неподражаемо. Смотри, как бы тебе самому не заплакать. Эй, ты что? Она просит пить. Пить? Ха-ха! Все равно эта штука никогда не вырастет. Сколько ее не поливать? Поливать. А, лить на нее воду. Я сейчас, я только за водой сбегаю. Неподражаемо. Колючку пожалел. У нас жалеть никого не полагается. Мамочка! Теплее, теплее, теплее. Новенький. Тепленький. А ведь должен быть где-то здесь. Странно. Ah!
закон джунглей. Холодно. Теплее, теплее. Новенький, вкусненький. Вкусненький, новенький. И здесь его нет. Странно. Простите, у меня колючка плачет. Колючка плачет. Теплее, теплее, теплее. Новенький, сладенький. Куда он подевался? Странно. Новенького не видела? Меня нет дома. Странно. И это и нет дома. Куда они все подевались? Зачем ты сказал?
Я же говорю, поливать колючку. Прости меня, Фантик, я же не знал. Эти неподражаемо. Это Фантик. Он идет поливать колючку. Это Фантик. Он идет поливать колючку. Это Фантик. Он идет поливать колючку. Был величиной с вишневую косточку. Я слышала, что плод, который принесет эта колючка, волшебный плод. Не перебивай. У того, кто съест волшебный плод, исполнится любое желание. Что тебе? Штуша-кутуша идет. Штуша-кутуша? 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 Чего ж ты сразу не сказал? Я и говорил, Штуша-кутуша ищет Фантика. Меня? А кто это такой? Штуша-кутуша. Штуша-кутуша, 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 страшный зверь! Только тот от него и спасается. Кто царапается. И кусается. Кто легается. Кто бодается. Или кто улизнуть догадается. Да? А как же я? Я говорила, загадай себе что-нибудь и съешь волшебный плод. На, держи, Фантик. Загадать желание? Пусть уши перестанут мне мешать, а то очень под ногами путаются. Неподражаемо, при чем здесь уши? Тепло!
совсем тепло. Добрался я наконец до этого пухленького, мягенького, вкусненького. Ешь, ешь скорее. Горячо. Ух, горячо, фантик. Кажется, звали меня, только теперь меня зовут не Фантик, а Элефант. Я вырос, и имя мое выросло. Элефант, простите, извините, обознатушки, перепрятушки. А все-таки я была права. Маленьких слонов не бывает. Thank you.